Здравствуйте. Здрасте, здрасте всем. Всем доброй ночи. Город спит, или как там, просыпается мафия. Так, девочки, как меня слышно? У меня немножко голос. Пока делаешь уроки с ребенком, весь голос сорвала свой. Как меня слышно? Здрасте, здрасте. Наша плака. Да. Я бы сейчас спала бы, смотрела бы. 8 в 9 у меня не получается, потому что с ребенком нереально проводить прямой эфир. Они у меня начинают спать только к 10, поэтому или днем могу до 6, или могу вот в это время. Поэтому только так. Под всех подстраиваться не могу. Прямой эфир я сегодня постараюсь сохранить. Сегодня постараюсь сохранить и выложить на YouTube канал. На свой. Там сможете посмотреть в любое время. Хотите там с телевизора смотреть всей семьей. Так, теперь касательно сегодня на вопросы я, наверное, не успею ответить. Если получится, послезавтра будет эфир вопрос-ответ. Поэтому вопросы не пишите, тема обширная. Хочу ее довести до вас, потому что вопросов куча, постоянно одни и те же вопросы. И хочу ее как-то вам по полочкам разложить, чтобы у вас в голове не образовалась каша. Так, тема сегодня острая респираторная вирусная инфекция. В прошлый раз прямой эфир я не смогла сохранить, где я рассказывала про красное горло при вирусной. Поэтому немножко вкратце опять пробегусь по как проявляется ОРВИ, какие могут быть симптомы, основная тактика, когда можно ждать, когда все-таки необходимо сразу начинать там экстренное лечение. Итак, острые респираторные вирусные инфекции – это почти 80% всех заболеваний детей до 5 лет. ОРВИ чаще всего сопровождается повышением температуры тела, затем насморк, кашель, но у всех начинается, то есть последовательность может быть разная. У кого-то может начаться с температуры, у кого-то может начаться с насморка, у кого-то может на насморке начаться и закончиться, у кого-то может быть с кашля, потом допустим, начинается там насморк, температура и так далее. Но в основном с температурой, с насморка, или, например, с насморка, потом температура и кашель. Что основная тактика, что нужно делать? То есть, допустим, первое, немножко про красное горло опять, потому что тот эфир не сохранился, как бы эта тема опять такая постоянно задающиеся вопросы и так далее. То есть у вас температура, у вас насморк и красное горло, нету кашля. Что делать? Температура, допустим, у вас держится первые, вторые сутки. Первое, что необходимо знать, гнойные поражения горла или
по-другому бактериальные ангины, они никогда не будут сопровождаться насморком, никогда не будут сопровождаться кашлем. То есть, если у вас есть насморк и кашель, то этого стопроцентно не ангина. И это стопроцентно не является показанием к антибиотику для того, чтобы лечить красное горло там, или гной, допустим, или ангину вам говорят, у вас ангина, но у вас при этом сопли, у вас при этом кашель, температура. Загляните в рот, есть ли там действительно гной. То есть при вирусной тоже может быть налет, но там налет немножко другой. Теперь второй момент. Также может быть, допустим, температура, нету насморка, а ребенок лихорадит 3-4 дня. Что в таких случаях может быть? В таких случаях может быть ангина, то есть нужно посмотреть в горло, есть ли там действительно гной. Если нету гноя, то это может быть розеола, если ребенок от 6 месяцев до 5 лет. У меня есть пост про розеолу, почитайте. Обычно так и происходит. То есть 3 дня ребенка лихорадит, мама не знает, что делать с ребенком, приходит врач, назначает антибиотик, говорит, у вас красное горло, у вас температура 3 дня лихорадите до 40, надо что-то делать, мама хочет, чтобы ребенка как-то вылечили. Ну, врач говорит, ну, нате вам антибиотик, не дай бог что-нибудь с ребенком случится, потом же врач будет крайне правильно. Он же не может вам сказать, так, мама, давайте подождем. Хотя я так, допустим, говорю мам, так, мама, ждем, никаких антибиотиков в ближайшие 3 дня. Что-то должно появиться. Или гной появится, или герб ангина это будет, и появятся язвочки красные. Если не появится, то, может быть, это розеола высыпет. Я не могу вам сказать, я не такой супер-пупер там. То есть, если врач к вам, вернее, приходит и говорит, давайте подождем, что-то будет, появятся симптомы, то значит, нужно прислушаться к этому врачу. А не так, что я приду и скажу вам, вот у вас красное горлышко там просто, и надо это лечить антибиотиком. Вот. Вы хотите антибиотик? Ну, давайте вам антибиотик дам. То есть не от того, что мама захотела антибиотик ребенку, потому что он мучится 3 дня с лихорадкой, а от того, что я знаю, что через 3 дня может его высыпать, а он уже будет пить антибиотик, хотя этот антибиотик ему не показан. То есть вот это основные ошибки. Некоторые доктора вообще не знают, что такое розеола. Потому что когда мы учились, не было такого вообще такого заболевания, или я не знаю, почему нам о нем не рассказывали. То есть его не было. Вернее, нам о нем не рассказывали. Нас учили про коклюш, нас учили про менингококк, нас учили про дифтерию на инфекционных заболеваниях, там и куча-куча всяких заболеваний, которые мы ни разу не видели, может быть, вот единственное, что редкие заболевания. Но сейчас они начинают появляться. Теперь, то есть такие ситуации. Теперь рассмотрим стандарт. Температура, насморк, красное горло, присоединяется кашель. И чаще всего у большинства детей еще обструктивный синдром или бронхообструктивный обструктивный бронхит, его кто-то называет, бронхообструктивный синдром, бронхообструкция, короче, его называют по-разному. Проявляется он одышкой, затрудненным выдохом. Поэтому смотрите, температуру в первую очередь в основе лечения любой вирусной инфекции это организовать правильные параметры, наладить питьевой режим. Третье – это увлажнять нос, даже если у вас нет насморка. Надо постоянно увлажнять нос. Почему? Потому что нос – это входные ворота. Там начинается вся инфекция. Нету такого понятия, что ой, сейчас вот он здесь шмыгает, инфекция потом вниз опустится. Она опустится только тогда, когда этот вирус действительно тропен к клеткам, допустим, гортани, трахеи, бронхов, легких. Есть, допустим, вирусы, которые сразу поражают легкие. И нету такого понятия, что вот врач пришел, нас слушал, у него все было нормально, а вот она пропустила, через 2 дня у него пневмония. Так не бывает. То есть бывает состояние, когда действительно вирус уже сразу первоначально начинает поражать те клетки, к которым он тропен, то есть которые он любит. Допустим, вирус парагриппа любит голосовые связки, поэтому вызывает ларингит. Понятно, да? Теперь, то есть параметры, питьевой режим. До 5 лет не надо использовать никакие пшикалки в рот, никакие мазалки в рот. Даже ангина лечится просто, если ангина бактериальная подтверждается,
лечится просто антибиотиками, больше ничем. Не надо ничем мазать. Действительно, бывают случаи, когда температура держится, антибиотики вы принимаете, гной до сих пор не проходит на миндальных. Тогда я рекомендую всегда пойти к лор-врачу, чтобы лор-врач профессионально сам убрал, почистил. Но не так, чтобы мама там каждый вечер бедная сидит и думает, как, Господи, этому ребенку лиголь мазать, кызылмай дают глотать, а потом удивляется, почему у нас панкреатиты реактивные, потому что жиром начинают запаивать детей. То есть все идет от нас. Маме легче, чтобы врач пришел и назначил 25 таблеток или 25 там каких-то лекарств, кучу чудодейственных трав, чудодейственных таблеток, чудодейственных там флуфламицинов, виферонов, анаферонов, гроприносинов, галопропов, диринатов, которые направо и налево назначаются. То есть все вот это, ей легче это все дать ребенку, 5 миллилитров, намазать ему там, но ей тяжело отпоить ребенка, ей тяжело откорректировать параметры, ей тяжело сказать мужу, так, дорогой, пожалуйста, сделай что-нибудь с этими батареями, закрой их, пожалуйста, как-нибудь. Откорректируй мне параметры. Вот у меня были пациенты в Павлодаре, ребенок Асель, слышит, наверное, по-любому смотришь. Серик Асель. Вот она говорит, я от мужа каждый раз требовала, чтобы он параметры снизил до 21. Они мерзли в этих параметрах. Но она старалась придерживаться. Единственное, она действительно мама паника. Она паникерша только та. Но я вот видела, она на меня смотрела первый день, когда я пришла к ней и сказала, вот параметры откорректируйте, вот это сделайте, массаж дренажный делайте. И она на меня так смотрела, вот я в ее взгляде ощущала вот это вот недоверие какое-то. Знаете, вот бывают такие вот у меня пациенты, когда я ощущаю на себе недоверие. Типа, Господи, что она несет? Какие параметры? О чем она? Вот типа такого варианта. Но потом, когда вот они понимают, что это действительно основа лечения, и когда они говорят, вот мы вот к этому шли, вот пришли, и действительно тогда они понимают, что это суть. Если вы параметры откорректируете, если вы... Вот единственная проблема, что детей до года невозможно напоить. Тяжело их напоить. Поэтому, если ребенку, который от года и старше, ему можно дать там по 10, по 100, по 15, по 20, там, до 100 мл жидкости дать ему пить, нос увлажнять, параметры корректировать, то ребенку до года это тяжело сделать. Ребенок до года только грудь матери, то есть сокращать нужно интервал между кормлениями и сокращать продолжительность кормления, чтобы не было перекорма, чтобы ребенок не срыгивал, чтобы не было рвоты вызванной. Поэтому я всегда говорю, чаще прикладывайте к груди, сокращайте интервалы, сокращайте продолжительность кормления. Затем обязательно нос увлажняйте, обязательно параметры корректируйте. Потом, когда кашель возникает, нужно знать, какой характер кашля. Поэтому нужно всегда, чтобы врач пришел, послушал кашель. То есть врач вам нужен для того, чтобы он пришел, послушал и сказал, так, хрипов нет. Если есть хрипы, допустим, здесь дистанционные, проводящие, там их называют, проводные. Дистанционный хрип – это хрипы, которые вы слышите. То есть вот я сижу здесь, я врач, и слышу, как ребенок хрипит. Это дистанционные хрипы. Дистанционные хрипы в основном возникают у детей, у которых возникает бронхообструктивный синдром или обструкция. Когда вот мурлыканье, как будто вот здесь вот, или мокрота здесь стоит и не выходит. Это не говорит о том, что у вас пневмония. Всегда там. Бывают случаи, но это не всегда. Это в основном вирусный бронхообструктивный синдром, который проявляется при вирусных инфекциях. Поэтому нос, теперь смотрите, тяжело напоить детей до года, единственное. Второе, у детей до года тяжело выводится слизь, то есть мокрота. Как она выводится? Она может выводиться какашками. То есть ребенок заглотнул, прокашлялся, заглотнул. Она вышла какашками. То есть в какашках вы увидите разных цветов, разных слизей, куча всего. Иногда может быть даже прожилки крови, потому что когда спазматический кашель, может быть кровоизлияния небольшие. Второй момент, может выйти рвотой. То есть ребенка,
он заглатывает, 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 оно накапливается, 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 все вот здесь стоит, оно не может всосаться, допустим, не может уйти до конца. Ребенок кашляет, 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 параметры не соблюдаются, дома сухо, жарко ночью, увлажнителя нету, мама не знает, какие параметры в цифрах, мне говорит, ну прохладненько, ну там прохладненько для вас, это жарко для ребенка, я вам еще раз говорю. Когда ребенку нормально, это холодно для вас, для любых вас, для меня, для папы моего, там, для мужа моего. Это холодно. И для вас также. И для всех, вот я уверена, вот 76 человек меня смотрят, и для 76 человек 21 градус это холодно. Но для ребенка, для слизистых ребенка это нормально. И даже не только для слизистых ребенка, даже для слизистых ваших. Поэтому если вы, получается, на ночь не приготовили комнату, не откорректировали параметры, не приготовили питье, не отпоили ребенка в течение дня, допустим, да, он кашляет, кашляет, у него такой приступообразный кашель. Почему? Потому что та слизь, которая не разжижается за счет того, что густая она. А почему она густая? Потому что мало жидкости в организме. Почему она подсыхает на бронхах? Почему она подсыхает на трахее, на связках? Она подсыхает, потому что она густая. И она подсыхает, потому что неправильные параметры. Поэтому подсыхает. Поэтому вы должны, первое, параметры, второе, питье, третье, нос, постоянно должен увлажняться нос. Когда ребенок болеет, это минимум каждый час. Закапывайте физ, отсасывайте, но отсасывайте вот то, что здесь мешает. Не надо вон оттуда с мозгов тянуть ему лихорадочно прям, фанатично, как сказать. А то есть мамы, которые так... Там бедный ребенок, потом аж глаза закатываются от того, что там, что там мама вытягивает вместе с мозгами. Так, теперь нос увлажняйте. Теперь касательно ингаляции. У меня есть сторис про ингаляции. Я рассказывала про два вида ингаляции. Это ингаляции просто с физраствором и ингаляции с бирадуалом. Когда назначается ингаляция с бирадуалом? Бирадуал назначается, или бронхолитик, в тех случаях, когда у вас бронхообструкция, когда у вас ребенок возникает спазм бронхов, и мокрота эта густая, она не может выйти оттуда. Помимо того, что у вас неправильный параметр, помимо того, что вы мало ребенка поете, помимо того, что у него нос высохший, плюс к этому у него еще возникает спазм. Почему у него возникает спазм? Это такая особенность у детей бывает. Это первое. Второе, за счет того, что большое количество слизи. Это тоже бывает такая обструкция, когда вот слизь вроде стоит здесь, он вроде кашляет, кашляет, но не может ее прокашлять, как будто вот она вот хочется взять прям так и выдернуть вот эту жидкость, которая у него здесь вот стала или здесь стала. Поэтому вот в этих случаях назначается бирадуал. Бирадуал назначаться должен только врачом. Но если мамы, допустим, которым врач уже назначал, и они знают, что такое бронхообструкция, они знают, что у них это постоянно, и они знают, что это не надо лечить антибиотиками, если нет показаний, если это не подтверждается анализом крови, если ребенок не температурит, а просто он хрипит и у него одышка, надо попробовать делать ингаляцию с бирадуалом. То есть врач пришел, послушал, говорит, у вас там одышка. Вы должны уметь считать частоту дыхания. Это тоже я записала в сторис, как считать частоту дыхания, какие нормы. Все там есть. Считайте, есть у вас одышка или нет. А то говорит, у нас одышка. Сколько частота дыхания? Есть ли втяжение грудной клетки или нету? Втяжение – это когда вот у детей, особенно до года, вот это место, где ребра, они начинают втягиваться внутрь. Плюс к этому частота дыхания усиливается. Когда вы делаете, есть такой тест на пневмонию называется. По последним протоколам лечения и обследования должен проводиться врачом трехразовый тест. То есть трехразовая ингаляция, или не ингаляция, через спейсер бронхолитиком, то есть это сальбутамол или венталин. То есть врач к вам должен прийти вообще, как вообще должно быть по идее? Вот я врач, я пришла к вам на прием, на вызов, допустим, да, у вас одышка. Я делаю спейсер или учу маму, как сделать спейсер из бутылки. Потому что купить спейсер, в основном спейсер у астматиков есть, тех, которые страдают и получают базисную терапию.
Я вас учу делать спейсер. Допустим, мы с вами, блин, у меня нету литровой бутылки, я показала. Я вам делаю спейсер. У меня у врача должен быть всегда с собой винтолин или сальбутамол. Вообще, когда я работала заведующей, у каждого врача, по идее, должны быть вот эти препараты, то есть сальбутамол и винтолин. И когда они приходят на вызов к врачу, к ребенку с одышкой, они должны сидеть минимум там 20, почти 40 минут, минимум 40 минут. Минимум 40 минут должны сидеть, сделать один тест, второй тест и оценить, есть ли там пневмония или все-таки это обструктивный синдром и достаточно делать ингаляции через спейсер или через небулайзер при помощи бронхолитика, пирадуала, допустим, или винтолина. То есть я прихожу, через спейсер делаю вам ингаляцию правильно, через 20 секунд считаю, какая у вас частота дыхания. Если у вас отдышка, я опять повторяю эту ингаляцию, опять через 20 минут оцениваю. Если она проходит, я вам назначаю на 5 дней назначаю ингаляцию с помощью бронхолитика. Не антибиотики вам назначаю, я вам назначаю бронхолитик. Если у вас температура, я говорю, сбивайте, так как при вирусной в течение 3-4 дней может быть температура. Если ребенок температурит более 3 дней, потому что мамы 4 дня не выдержат, они подумают, что они мачехи, они плохие, они ребенка убивают, еще тут родственники давят на них со всех сторон. То что, мать, вообще 4 дня ребенок температурит, ты такая плохая, сидишь, молчишь, ни антибиотики ему в рот не суешь. То есть я уже, ладно, иду навстречу, говорю, ладно, давайте на 4-й день сдадим анализ, потому что не дай бог там, не дай бог что-нибудь случится, потом, вас убьют родственники мужа-то и так далее. Поэтому, хотя бы 3 дня можно ждать, 3 дня. На 4-й день можно сдать анализ, общий анализ крови с лейкоформула. Если у вас есть клиника, ОРВИ, кашель, температура, насморк, уже достаточно общего анализа крови с лейкоформулой. Если у вас просто температура непонятна какая-то, можно 3 дня подождать, или розеола у вас выскочит, или у вас там инфекция мочевыводящих путей, тогда обязательно надо сдавать кровь и мочу. Поэтому вы меня своими вот этими вопросами отвлекаете, девочки. Если просто температура и нету острых симптомов, там кашель, насморк и так далее, тоже можно ждать 3-4 дня. Ничего не случится. Даже ангина, если вы начнете лечить ее там, но ангина обычно на 2-3 день уже проявляется гной там и так далее. Теперь, то есть вот в таких случаях, когда действительно, допустим, ребенок 3-4 дня температурит, у него кашель, у него насморк. Если начинается с насморка и потом кашель, в большинстве случаев это вирусная инфекция. Конечно, бывает такое, что на 4-й, вроде начиналось все как вирусно, на 4-й день сдается анализ, а там бактериальный генез и надо антибиотики. Почему это происходит? Чаще всего это происходит, когда при неправильных параметрах, когда слизь густая, когда она плохо отходит, когда не делается дренажный массаж. Когда я говорю делать дренажный массаж, надо делать качественный дренажный массаж. Прям качественный. Сами не умеете? Наймите человека, который делает. Сэкономите, знаете, сколько денег на лекарствах? Найдите хорошего массажиста и передавайте его из руки в руки, как говорится. Одного массажиста найдете хорошего, который вам будет делать дренажку. Вы сэкономите на всяких ваших отхаркивающих, муколитиках, гроприносинах, деринатах, галопропах, анаферонах, виферонах. Ни разу не брала эти лекарства, ни разу. Ни разу. Вот нет у меня таких лекарств в аптечке. Нету. Вот моим детям, 3 детей у меня. Я вот могу сказать, мои дети никогда не получали уколы. Они не знают, что такое укол. Единственный раз им назначили картоксин, 2-й дочке, когда там сказали, что она там ЗПР и так далее. И то муж сказал, что дура, что ли, собралась картоксин делать, никогда уколы ребенок не получал. И все. Поэтому, видите, я понимаю, конечно, я сама врач, я знаю, я
Ну, иногда даже муж там боится, допустим, тоже я иногда думаю, блин, я точно знаю, может быть, я не знаю, когда свои дети болеют, начинает, так мозг переключается же немножко. Но я всегда такая хладнокровная. Допустим, еще бывают такие случаи, вот у меня мамочки говорят, ну вот 3 дня протемпературил, непонятно, что там было у него, что было, что не было. Вы должны понимать, что если ребенок знакомится с вирусом, он может познакомиться на уровне температуры. Он может познакомиться на уровне насморка. То есть, допустим, 1-2 дня потемпературил, потом насморк появился, 10 дней насморк был, 20 дней насморк был, прошел насморк, все. Что там было вообще? Из-за чего этот насморк был? То есть вы должны понимать, что это все на уровне у вас закончилось, не пошло дальше. Вот, допустим, почему у моих детей это не идет, ну там, ладно, у старших, может быть, идет кашель, насморк, там, и так далее. Ну, допустим, младший пока, год и сколько нам, год и 5. Единственное, чем мы болели, это ротавирус 2 раза. Потом вирусные у нас все на уровне насморка заканчиваются. То есть температура была там 2-3 раза, ну и насморк. Постоянно насморк у нас. Не постоянно, у нас где-то месяцев в год, наверное, месяца 4-5 точно насморк. То есть я при этом сразу, как появляется насморк, начинаю активно ее отпаивать, промывать нос. Ну и все. На улице гуляем. Иногда даже в снегу валяются они. Поэтому все на этом и заканчивается. Не надо насморк рассматривать как что-то такое глобально страшное. То есть соплеобразование я тоже рассказывала, что сначала сопли слизистые, потом они зеленые, потом они опять слизистые. Если у вас сопли более 10-15 дней зеленые, то, конечно, их надо лечить, их надо показать врачу, может, у вас там хронические очаги. Еще аденоиды, допустим, аденоиды – это тоже чисто неправильные параметры. Изначально вы неправильно воспитывали своих детей, вы неправильно ввели образ жизни ребенка. Он у вас сидел, наверное, больше дома в телефоне, чем на улице игрался. То есть в этом основные проблемы, в этом основные... Ну вот спрашивают тоже, кашель, что дать, какое лекарство дать, какое отхаркивающее дать. И одни и те же ошибки. Мы пили проспан, мы пили гелисал, мы пили гиделикс, мы пили еще кучу амбропени делали. То есть я понимаю, что это вам врачи назначают, но вы должны понимать, что до 5 лет отхаркивающие муколитики нельзя. Они только увеличивают мокроту. Вы потом и так не можете ее вывести, вы не можете параметры откорректировать. Вам лень нос закапывать каждый час, и вы хотите потом эту мокроту, которая еще больше стала, ее как-то вывести. И у всех одни и те же вопросы. Как мне вывести мокроту? Как мне вывести мокроту? Параметры: питье, нос, дренажный массаж, ингаляция. Все, вот. 5 слонов, на котором стоит медицина. Современная, доказательная медицина. Ни в отхаркивающих, ни в муколитиках, ни в супер каких-то БАДах, которые поднимают иммунитет. Ну, нет таких лекарств, которые поднимут вам иммунитет. Нормальный у вас иммунитет. Отстаньте вы от детей. Хватит их пичкать всякой дрянью. Сейчас время такое, сейчас вот мамы, знаете, умнее врачей даже. Есть группы, где мамы сидят и доказательная медицина. Вот я знаю, что есть группы мам доказательной медицины. Я не знаю, как туда попасть, как бы меня туда не пускают вроде. Но есть такие группы, которые вот мамы сидят, меня слушают и где-то там делятся моими аккаунтами, что вот там врач лечит там по доказательной медицине и так далее. Потому что при нашем... Вот я закончила институт 8-10 лет назад, 9 лет назад. Не было такого понятия доказательной медицины. Ну, не было такого понятия. Вообще не знали мы, что это такое. Мы даже не знали, что такое ИВ-БДВ. Это вот мы закончили, работали, мы знаем, что такое ИВ-БДВ. А врачи, которые закончили 30-40 лет назад, они учились по советским учебникам. Какая, господи, доказательная медицина? Вы что, смеетесь, что ли? Какая там... К ним приходят медпредставители, суют им бланки вот эти всякие и говорят, вот это диринат, очень хорошее средство, вот нате, назначайте. А вот это вот, что там, групприносин, нате, хорошо помогает. Все.
Поэтому я не хочу обидеть этих докторов. В свое время они лечили нас, может быть, где-то там паровыми ингаляциями, может, где-то там барсучим жиром, бараньим жиром, я не знаю, чем. И были даже случаи, когда я пришла на работу в детской областной больнице, попросили принести бараний жир пациенту. Я там чуть в обморок не упала. Мне пациентка звонит и говорит, мне сказали бараний жир привезти. Я говорю, чего? Представляете? Что говорить уже? Я не хочу хаять там что-то, нет. Просто сейчас время конкуренции, сейчас надо читать. Сейчас доктора должны читать, развиваться. Может, со стороны, конечно, это звучит так, как будто типа я такая сижу умная, там что-то говорю, объясняю, не знаю, но я не считаю себя там супер-пупер умной. Я просто знаю основные принципы, на чем основывается лечение. Я примерно могу понять, сможет этот ли ребенок за 10 дней вылечиться или не сможет. Я смотрю на маму, смотрю, в каких условиях они живут, какие у них параметры. Если у нее нету параметров, это нереально, это очень тяжело лечить ребенка, очень тяжело. И когда еще на тебя смотрят и думают, о чем ты вообще говоришь, какие параметры, какие цифры. Вот в этом основа. Вы должны понять, пока к этому, я не знаю, пока к этому, наверное, не придет медицина, ну, тяжело это все как-то делать, и это постоянно будут мокроты, постоянно будут пневмонии частые, постоянно будут медотводы от прививок, хотя одним из профилактики пневмонии это прививка от пневмокока. То есть частая причина пневмонии это пневмокок, а профилактика, одной из важных профилактики пневмонии это вакцина, которая вакцинирует от пневмокока, от единственного, ну как бы частого возбудителя пневмонии. Но у нас направо и налево ставятся медотводы, у нас направо и налево дети не получают эту вакцину, но зато болеют пневмонией чуть ли не каждые 2 месяца. И врачи это не объясняют, что, дорогая моя, иди поставь вакцину, иди поставь прививку. Так как прививка это тоже та же самая тренировка организма, это тот же самый приобретенный иммунитет. Но у нас почему-то рассматривается, что, господи, там США бедные заказали, нас хотят грохнуть всех прививками или убить к черту. Сегодня мне пришлось самой поехать. Ахбала. Самой пришлось поехать. Получается, мой пациент, ну, я в Кокчетав переехала, они как бы меня, ну, уже не первый раз я их лечу, несколько раз уже. И вот им год исполняется 24-го. Мама там, конечно, ну, не паника, но молодец. Звонит мне, говорит, Камбатка Абдурахмановна, нам вот 24-го будет годик, нам не ставят на Сайна прививку. Говорят, вам еще года нету, вот будет год, тогда поставить. Я говорю, сейчас выйдет приказ, что с 9 месяцев прививать надо. Они ни в какую не ставят. Тут они переехали как бы на территорию моей поликлиники. Я ей говорю, быстро прикрепляйтесь. Они вчера прикрепились. Сегодня я поехала, мы их посмотрели, завели в прививочный, привили, сделали 3 прививки. Ребенку еще нету года, но он получил 3 прививки. Теперь он спокойно, там через неделю может ехать там, куда ему надо, в Астану, там годик свой отмечать, тусить. Поэтому, то есть, видите, кучу причин найдут, лишь бы не ставить прививку, потому что боятся ответственности. Поэтому я, допустим, вот чисто из-за того, что туда-сюда бегаю, детей вожу, мне некогда Акерке повезти, а так мне надо тоже, уже прививка наша подходит уже, полиомиелит и ревакцинация АКДС. Я никому не говорю там, ой, иди прививайся, ты чё, мать, вообще что ли? Это ваше дело, защищайтесь. Ну сейчас, когда стукнет, действительно, там, как говорят, петух в одно место клюнет, и вакцины кончатся, и останетесь потом у корыта какого-то разбитого.
Поэтому, девочки, это серьезно, это не шутки. Уже вот сегодня даже в прививочном я сидела, и медсестры говорят, вот, типа, когда корь была, даже ограничили количество прививок в день, чтобы мало народу приходило в прививочный, мало народу контактировало между собой, потому что вспышка кори. И никакой там подготовки. Я вот еще сидела сегодня и говорю, вы в прививочном, я говорю, вы говорите про супрастин, фенистил, там, парацетамол? Нет, говорит, мы во всех чатах разместили, чтобы не говорили об этом, потому что не надо, это уже все. Это раньше, там, откуда, я не знаю, это пришло. Ну, короче, что этого уже нету, и не надо никакой подготовки до, после прививки и так далее. Ну, медсестры говорят, нет, мы такой не говорим. Стоит мама и говорит, мне только что педиатр сказал, надо там 3 дня подавать фенистил, парацетамол прийти сразу дать. Вот, видите? Корь на спад не идет. Теперь, касательно, вот, кстати, про носки хочу сказать, про шапочки, я просто возмущена. Дома 25 градусов жары, на ребенке ползунки, теплые носки, еще джинбэйпак, еще жилетка какая-нибудь. И она говорит, дома холодно, он же болеет. Мои дети болеют, они голожопые лежат на полу, потому что они привыкли 20 градусов. Они вот хоть с насморком она ходит, у нее сопли высыхают, она все равно ляжет на пол и лежит раздетая. Я не призываю, чтобы ваши дети раздетые лежали. Просто мой ребенок привыкший к этому. Но, пожалуйста, хотя бы снимите носки с детей. Вы издеваетесь, сами, дома в шортах ходят. Придешь, все тяп-джалана, шорты, вот такие вот маечки красивые, там, гипюрчиковые. Папа в шортиках ходит, а ребенок бедный в 3-4 одежды одетый. Ему холодно, он же болеет. Там пол у нас холодный. Он же ниже расположен, на полу же бегает, а мы ходим. Ну вы издеваетесь вообще. Мне хочется вас перестрелять нафиг всех. Сама одень 3-4 носков. Я посмотрю на вас. Или ляжьте в 2-3 халатах. Еще потом говорят, вот у нас потница, вот у нас атопия, вот у нас там еще что-то. В первую очередь местный иммунитет в чем заключается? В ногах, в стопах. Дайте, стопы для того и нужны, чтобы они ходили по холодному, а не в теплых носках и в вязаных этих. Вы что делаете с детьми вообще? Горло. Второй местный, вот это кольцо глоточное. Это второй, как объяснить? Ну, второй орган, наверное, местного иммунитета. Берете, перестаете греть всякие теплые напитки, соки, кефиры, айраны, йогурты. Перестаньте, поставьте, пусть он отогреется. Пусть он отогреется, а потом давайте. Нет, микроволновку начинают запихивать все и греть. Начиная там от чая, заканчивая кефиром, айраном, биосом и так далее. Да, я когда начинаю... Мне иногда кажется, что я так грубо разговариваю, но просто, знаете, я уже не знаю, как довести до вас, честно. Вот как папам объяснить? Берете... Сейчас вот я выложу прямой эфир в YouTube. Сейчас у всех телевизоры наворочены, вот эти вот Wi-Fi, там, Smart TV. Вечером говоришь, так, ложись, муженек, сейчас будет просмотр. Будем смотреть на одну тетку ненормальную. И включаете меня. Я хочу, кстати, завтра посмотреть, через YouTube получится у меня, через телевизор или нет. Включаете, и вот вам часовой кинопросмотр. Смотрите, и я там хорошо все объясняю. Дорогие папы, пожалуйста, снимите носки с детей. Послушайте своих жен. Настройте параметры воздуха. Вам будет холодно, сразу говорю. Одевайтесь, одевайте сами носки, ложитесь рядом со своими женами. Мужья должны спать рядом с женами, чтобы согреваться, а не так, чтобы как получается. Я хожу по домам, папа спит отдельно на диване где-то. Ну, я, вернее, не хожу в это время, когда они там спят рядом. Имею в виду, что со слов мамы она говорит, я говорю, ребенок где спит? Со мной спит. А папа где спит? Папа отдельно спит.
Вы что творите вообще? У ребенка есть своя кровать? Зачем вы покупаете кровати тогда, если дети с вами спят? Я вообще не пойму. У меня, допустим, кровати нет, у меня ребенок спит с нами. Но мы все втроем вмещаемся. То есть папа пусть греется за счет вас. Вот вы его обогреватель. Пусть поближе ляжет. А я не знаю, как тогда. А ребенок пусть спит в своей кровати. Поэтому не надо папу выгонять, ребенка надо выгонять в свою кровать. Потом вы будете мучиться, а как ребенка отучить от сна с нами? Ну, если вы его сами приучили, если вы такая ленивая, не хотите вставать ночью кормить ребенка отдельно, конечно, вам удобнее. Вам удобнее раз сиську отсюда выложил, раз сиську сюда выложил, и все. Но это тоже чревато. Я сказала, какими бывают последствия. Сегодня рассказывала, поэтому это серьезно. Это не один-два случая. Пока я была заведующей, когда я работала, ну, примерно я вам скажу статистику. Из 10 смертей детей до 5 лет или до года даже, не до 5, до года. Допустим, было даже такое, 1 год было 10 детей, минимум 10, наверное, ну, по городу, по области. 10 детей, допустим, до года умерло, из них минимум 5 просто по непонятным причинам. То есть спали, проснулись, все, не дышит. Это серьезно, это не шутки. Вам легко сиську вытащить и дать ребенку. А ребенок там как сосет, задохнулся, не задохнулся, уже не это. Поэтому, пожалуйста, отнеситесь к этому серьезно. Положите ребенка отдельно, у него есть отдельная кровать. Не надо вот этими бортиками обкладывать. Бортики, кстати, тоже могут быть причиной внезапной смерти. То есть должно быть пространство, папе объяснить, что нужны такие параметры. Так, дорогой мой, все. Погрелись, хватит. Теперь давай думать о здоровье. Это серьезные вещи, это основа. Но у нас почему-то топится на убой, как будто все люди мерзнут мира. Я просто вот сама не могу, допустим, и мне приходится открывать окно, потому что вообще невозможно. У меня окна постоянно, балконы открытые, застекленные. Про бронхит я рассказала. Бронхит, обструктивный бронхит, это то же самое ОРВИ, только с обструкцией. Бронхит, он ничем не отличается. То есть это просто поражение вот этих бронхов, их спазм. И бронхит это не всегда бактериальный. Бронхит это в основном вирусный, бронхит не лечится антибиотиками. Если это подтверждается анализом крови, тогда это лечится антибиотиком. Если не подтверждается, плюс клиники нету. А то вот у нас бывают такие случаи. Вот на рентгене бронхит, температуры ничего нету, ребенок просто покашливает, у него одышка. Он на биродуал отлично идет, и сразу назначается антибиотик. Всегда надо смотреть на состояние ребенка. Всегда надо смотреть на состояние. Оценивать надо полностью в комплексе. То есть не лечить анализы, не лечить рентген-снимок. Рентген-снимок это же тоже делал человек. Еще неизвестно, как он там учился и какой он квалификации. Я не хочу сказать, что все рентгенологи там плохие или нет. У меня самой тетя рентгенолог. Очень грамотный рентгенолог. Но бывают такие случаи, когда это бывает остаточно от перенесенного, допустим, заболевания. То есть вы до этого переболели, не говорите, что сразу вот у вас был бронхит, 5 дней пролечились, все, у вас бронхит прошел, и теперь там все чистенько. Так не бывает. Это может быть остаточное. Это может, поэтому не надо ориентироваться только на снимок или только на анализ. Надо смотреть в комплексе. Ну вот, наверное, как бы все. Теперь касательно частых обструкций и бронхообструктивных синдромов, одышки и так далее. Смотрите, если ребенок вообще до 5 лет, ну, большинство до 3 лет часто ОРВИ проявляется бронхообструктивным синдромом и одышками. Если у вас более 4 эпизодов бронхообструкции, в первую очередь пересмотрите свои параметры. Второе,
Возможно, вы сидите дома и не гуляете с детьми. Третье. Возможно, у вас есть факторы, которые могут вызывать в будущем бронхиальную астму. Посмотрите у меня сторис про бронхиальную астму. Там я рассказываю, какие есть факторы, которые могут привести. Это использование иммуномодуляторов, это использование иммуностимуляторов и так далее. Девочки, не лайкайте, пожалуйста, потому что зависает. То есть, если, допустим, у вас бронхообструкция после 3 лет все равно повторяется, и оно повторяется не на фоне ОРВИ, не на фоне температуры, насморка и кашля, одышка, а просто, допустим, кашель непонятно с одышкой, тогда надо найти хорошего аллерголога, пульмонолога, который вам назначит базисную терапию. Почему? Потому что до 5 лет диагноз бронхиальной астмы тяжело поставить. Его ставится только после 5, когда можно измерить функциональный выдох. Когда ребенок может дыхнуть в пифлометр и показать, сколько у него составляет жизненный объем легких. Там специальные термины вот эти, я не буду вас в них ветвать. То есть специальная диагностика именно бронхиальной астмы, она более правдива и правдоподобна и оценивается после 5 лет. А до 5 лет обычно выставляется как, кто-то выставляет предастма, кто-то выставляет гиперчувствительность бронхов, кто-то выставляет бронхообструктивный синдром, бронхообструкции и так далее, и назначается базисная терапия. Если на фоне базисной терапии у вас сокращается количество бронхообструкций на фоне ОРВИ, то значит у вас есть эффект от этого лечения. Почему? Потому что бронхи, они выстилаются эпителием, и каждое использование антибиотиков при одышке и неправильное использование лекарств, то есть не тех лекарств, которых надо, приводит к тому, что вот этот эпителий начинается отшелушиваться, слезает он, и тогда слезает, и получается оголяются вот эти то есть эпителий оголяется, и приводит к тому, что у ребенка возникает астма. Базисная терапия в чем заключается при бронхиальной астме? Использование специальных гормональных препаратов, то есть это подавляющие интерлейкины, именно те ферменты и те аллергены, которые действуют на эти клетки, то есть они начинают подавлять на своем уровне. А когда возникает, допустим, у вас ОРВИ и обструкция, и обострение вашего заболевания, при обострении обязательно используется винтолин, то есть экстренной помощи. Это все я в бронхиальной астме рассказывала. Послушайте, посмотрите, почитайте пост про бронхообструктивный синдром еще дополнительно. Так, поэтому на вопросы я не отвечу сегодня. Давайте послезавтра. Завтра, потому что не получится днем, или послезавтра. Я буду в прямой эфир, буду отвечать только на ваши вопросы. Прямой эфир сейчас сохраню, потому что у меня муж с дочкой уже с бассейна пришли. Сейчас у нас будет чаепитие. И эфир сохраню и постараюсь выложить сегодня на YouTube. То есть в Инстаграме он будет действителен, то есть сутки. А потом, надеюсь, вы посмотрите в YouTube. Покажете своим папам, мамам, свекровкам, свекрам, всем. Так что давайте, спокойной ночи, всем пока.